В зале появляется больше свободных мест. Я так понимаю, что пара летних отпусков. Кто-то сейчас да, принимает тут мне солнечные ванны на море. Но мы с вами продолжаем работать. Вот это день сегодняшней аппаратной нарады. Два питания у нас. Сьогодні перше питання про додаткові заходи з пошуку дослідження і порядкування міст поховань жертв війни, політичних репресій та інших трагедій українського народу. Мав доповідати Станішевський родний Лавнідович, але там є причина важлива. він готується до навчання. Тому ми перенесемо це питання на слідущу панівку. І друге питання про звіт сільського голови про стан виконання делегованих повноважень на постану роботи зі зведеннями громадян. Даніслав переповідає. Пітерчук. Аркадій Миколаївич. Аркадій Миколаївич, що ви? Доповідати чи є доповідь? Чи є доповідь, так? Да? Не полягаю. Не полягаю, так. Я так розумію, е... Власов у нас з інформацією якось. Я вже письма додав. Да. Меня может сказать в двух словах, что может быть, на камеру даже, да? Может быть, кого нету, посмотрят дома, да, с интернатом. Значит, я письма там сельским головам раздал, которые есть. Значит, вопрос стоит о том, что вчера была встреча с ну, с ребятами, которые служили в ОТО, участниками там будут вот, э, дачные дач, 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 кооперативы и, и садоводство. Но так как вы распоряжаетесь землей в населенных пунктах, э, будьте добры, но информацию про стабильные земельные гильоты и житловую забудовку. У всех они у вас должны быть при разработке генеральных планов, они все, несколько, хоть два, хоть три участка, все равно предусматриваются в окрашенном То есть, а определят территорию, территории. Поэтому будьте добры, желательно этот вопрос по оперативней, чтобы людям ответили. Вчера вы разили да. Желание. Даже выразили такую интересную идею, они, ну, с вами можно обсудить тоже, да? Вау. По поводу того, что у нас сейчас есть много населенных пунктов, где да, да, вы, просто не уходите, может быть, где-то я не так скажу, что я не профессионал там, в этом плане. Которые уже там слабые, да, то бишь там, где живет мало людей, на которых мы даже там, собственно, техническую документацию делаем. И они предложили, чтобы, например, в этих населенных пунктах, где там проживают там три семьи, там, две семьи, там, четыре семьи, чтобы сделать кооператив. И они готовы там кооперативам жить, разделить между собой эти участки. То есть может быть даже такой вариант, собственно, они предлагают. Ну не знаю, посмотрим, что смотрим с социальным цветом, обсудим Правильно. В принципе, Хочу еще пояснить по вот этим вот населенным пунктам, на которые не разрабатываются генеральные планы. Вот, И, так как там э, даже законодательной базе может, можно не разрабатывать генеральные планы э, от численности населения прописанного там не проживающего, а прописанного, потому что есть населенные пункты, где никто не живет, а прописаны люди. Вот. То на эти территории можно сделать детальные планы территории. То есть если э, такие населенные пункты, как, ну, те, которые вымирают, вы рассмотрите как э, пропозицию для участников АТО, под, там, дачный кооператив, там, или то с ним можно выходить туда с предложением, чтобы они искали спонсоров, не знаю, как это делать, потому что в бюджетах, понятное дело, после генеральный план денег вот. нет. Олег прошу знать, что значит генеральный план. Что Допустим, у нас у меня Есть по 70 сотов пусти. Да, там с подклиенцей на разборку и так далее. Опять ее одна хата, опять пять семь И это в каждом селе, в каждом селе это есть. Те гелянки что вам, есть какие требования до этих гелянок? Размеры? Что что есть до этого? На межах населенного пункта, мне кажется, что по всему району есть такие гелянки. Есть. в принципе, <связано> а таких... Э... О, о таких земельных, земельных бельанках, в принципе, да. и идет речь. Но если э, на, на, на этом э, участке нету, э, так скажем, может быть дома нету уже, он разрушенный, но есть право собственности на эту земель, земельную это, собственно, это, собственно. так эта земля, если она не обрабатывается свыше трех лет, более трех лет, то эта земля вы можете ее спокойно переводить в коммунальную собственность

Но документы, но понимаю, но это все Петрович, да. Анатолий Петрович, уважаемые коллеги, давайте мы сейчас начинаем. Во-первых, самая большая проблема, которая сегодня есть, это не решение 91 -го года. Нам нужно архизем вызывать и просить у них, требовать не просить, чтобы они изготовили генеральные планы. Помните, как он тут красиво выступал и обещал нам, что мы за полгода вам все сделаем. Я не знаю, в чем причина. Они или где-то согла на согласование документов, но нам нужны это генеральные планы, потому что потом будем разбираться с приватизацией. Сейчас они никаких действий не смогут сделать, пока не будет генеральных планов. Так или нет? Э, сельские советы, э, сельские головы, сельские советы все равно имеют какую-то информацию э, о том, какие земельные делянки, где собраны. Э, при э, разработке генеральных планов, то же самое, это есть требования для разработки местной документации должно быть предусмотрено развитие населенного пункта. У нас он не, как бы, не увеличивается населенный пункт, а со временем уменьшается. Он населенный. Но тем не менее, нет, площади под новую житловую забудову практически ну, для всех генеральных планов, но те, которые я видел и обсуждались с разработчиками у меня, то везде Каждого населенного пункта, на каждом населенном пункте предусматривались э, там, 2, 3, 5, 10 участков, где улицы, где переводки, на развитие населенного пункта. Это есть одно из э, требований к разработке местной документации. Поэтому эти земельные делянки можно также, само, также рассматривать на выделение участников. Пункта. Это не проблема. Я Петровна сказала правильно, я еще раз повторюсь. У нас по населенным пунктам столько свободных земельных участков, Проблема может быть три городных села. Куяльник, фонтан и... Речь сразу была обговорена вчера на этой встрече, что при говорится, при населенные пункты, это Куяльник, фонтан, здесь рассчитывать даже... Любомырка, это может быть тоже да. вот... а в по остальным населенным пунктам есть море, земля, участок. участков, даже... Но этого никто не знал. Сколько а кто обращался в сельский Кто обращался в сельский совет? Ник я не знаю, к кому они обращались взяли, про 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 это Юрий, этого не прозвучало что они обращались они пришли в администрацию опять же говорю, что зная примерно количество участников АТО мы их полностью сможем обеспечить у нас проблемы в генеральном плане нужно решать, а потом с ними потому что это не проблема их обеспечить по поводу генеральных на сегодняшний день два генеральных плана у нас на район уже есть. Это Алексеевка и Николаевка. А, сестр... а, а, а то мы сельского совета прошли Местопудиновую раду. Да? На 11 число, нужно было так? быть э, 5 числа на Рада, перенесли на 11 число. Выносятся два населенных пункта. Это Петровка и Николаевка, первая фонтанская сельская рада. Почему идет такой разброс не по, не по сельским советам, а так выброшенные населенные пункты, я не знаю. Выносится не только э, один подел Подольский район а место будина Рады, а выносится с каждого района Одесской области, кто подает. Поэтому идет такая, такое ну, небольшое количество прохождения места рады. Если местобудина рада будет работать более интенсивно, то будет продвижение идти дальше. Нет. То есть можем... Генеральные планы для э, выноса на место будем Раду на обсуждение э, ну, практически на половину населенных пунктов ну, готовы. Если нужно, мы можем попросить областное руководство, чтобы подстегнуло да. место Будиную Раду, чтобы они рассматривали, потому что они могут рассматривать и типа, по полгода да. Давайте Давайте соматизируем на то, что обучились да. э, да. и... служили в АТО. Я же помню, мы в прошлом году, примерно в это время, представители Архизема заключали договора. начинали эту работу. Уже год прошло, они обещали за полгода. Значит, я понимаю, что не в них причина. Уважаемые коллеги, давайте договоримся. Вы все-таки соберите информацию у себя по Сельским советам, по населенным пунктам. Что вы сегодня можете предложить этим людям? Есть у кого-то какие-то пропозиции. Валентина Петров. Валентина Петровна. Давайте мы информацию соберем и предложим людям. А они захотят или нет, это уже их не дело. Да. Да. Сейчас, вчера да. они высказались о, о таком пожеланию. Поэтому как бы сегодня вот озвучено. Это участники, это кто живущие в городе или, или в, районе? В, городе, в, городе, в городе Ну, по крайней мере, прописку никто не представлял, но многих знаю, многие из города. Потому что, да, потому что они... С не, будет, тоже э, не менее важный вопрос, Андрей Григорьевич, пару слов, как у нас идет уборочная кампания, потому что мы все понимаем, что кушать хочется всегда, да? Разберите с и скажите пару слов, как у нас дела? Значит, на сегодняшний убрано около 5%, у нас всего Значит, подлежит уборке всего 22 тысячи гектаров у нас, 14 700 пшеницы, 5 600 ячменя, гектар, 30 гектар жита и 400 гектаров рапса. На сегодня идет уборка зимового ячменя, убрано 800 гектаров, убирает Котовское зерно, Пуяльник, Росинка, Юпитер. Значит, урожайность 34 сантиметра с гектара. Значит, убирает на сегодня, убирается город всего подлежит уборке 1060 гектар, на сегодня выбрано 170 гектаров. Убирает куяльник, свиточ, убирает мунтилок, кордей. Урожайности 20 центнеров гектар. По, значит, относительно на сегодня убирается по Украине, показатели Котовского района выше, чем ну, выше. Показатели по уборке пока неплохие. Не в прошлом году урожайность зерновых была немного выше, немного выше. Ну, Надеюсь, мы понимаем причины, да, какие, да, другие, какие надеемся, что она еще потянется, пока только начинается. Пока убрано только 5%. 5% план на сегодняшний день был. Андрей Григорьевич, а вот руководство перед уборкой было озабочено в численности комбайна в нашей области. У нас в районе, как всегда, дела. Ну, техники хватает. Техники хватает, у нас 84 комбайна, 72 комбайна с 12 комбайнов физических лиц. Нагрузка на комбайн 288 гектаров. Если, если не будет сильных, ну сегодня, если высокопроизводительный комбайн убирает день примерно 20-25 гектаров, то это 10-12 дней в год. Это ничего страшного, особого такого нет. Так что, чтобы сказать, что у нас собрал нет. Обеспеченность ГСМ у нас процентов 80, поэтому тоже особых проблем нет. Предложения по горючему есть, постоянно звонят, предлагают. По комбайну такая погода немного перебивает, правда, темпы уборки, то один через пару дней опять тоже. немножко она усложняется, немножко она усложняется. Спасибо,

У кого есть какие предложения, кто что видел, мы будем очень рады, если вы нам где-то подскажете, поможете. Мы завтра хотим здесь в своей собраться по этому вопросу. Наше видение, других видений. Леди Павлович предложил сделать это мероприятие на нашем районном стадионе. Потому что... Агро хочет сделать я э, торговлю. Поэтому, пожалуйста, все ваши видения, все ваши желания пока мы учитываем, принимаем и будем рады, если вы с нами работаете. Сейчас мы перед отпусками, сейчас нам ее месяц всем хочется отпускать, мы перед отпусками э, наши методисты сделали поездку всем в все. Я хочу вам сказать, что столкнулись с тем, что мы уже опаздываем, и здорово опаздываем с вами с компьютеризацией библиотек. Потому что где хоть один компьютер был, мы не предупреждали, что мы приезжаем. Проверялась, как вы видите, дисциплина. Мы знаем, где кто раз хоть где живет. Забирались из дома, если не было на работе. Вот. Но там, где есть компьютера, вы знаете, даже вот один. Спасибо, там, Гидрым, Фонтан, по одному стоит компьютер. Там полно было детей. Уже я не говорю о тех библиотеках, которых у нас компьютера подписаны. В ядре, где человек, наверное, 15 детей, два сидят за этим компьютером, а все остальные с сетью. Поэтому я вас прошу, я обращаюсь к вам, я обращаюсь к вашим хозяйствам, депутатам, если есть возможность... на люди, это очень много значит, когда люди не травятся на проект, на дорогу, могут себе любой вопрос делать. Если у кого-то вы собираетесь с профессионализм ваших работников, у нас постоянно есть курсы в библиотеке по подготовке хотя бы такого персонального союзника. Мы сейчас будем брать стигматизатора. Постараемся взять и найти. Никто просто не хочет на нашу маленькую закладывать. идти. Компьютерщики себя уважают. Кто умный, он понимает, что наши даже 3200 это не зарплата. Поэтому я к вам обращаюсь. Постарайтесь, когда вы будете полугода, по полгода подводить итоги свои, считать финансы, постарайтесь на второй полугодии все-таки запланировать покупку. Нет, сейчас, сейчас Борисов. Значит, скоростной интернет это как бы один из пунктов стратегического плана нашего губернатора Степана. И он у нас будет, и мы к осени 15 школ нашего района обеспечим. Их, но еще раз хочу вас обрадовать всех то любые капризы за наши деньги. Поэтому это не будет государственная программа, это будет все за наши деньги. Так что... Да, Борис, пожалуйста. Так я снова про субсидии. я вам всем раздала списки с прозвищами тех людей, которые имеют право на повернение субсидии водителю на природный газ. Ви повинні на протязі цих двох тижнів, цього і наступного, ваші повноважені представники, повинні проробити ці списки і обов'язково обов'язкову надати нам заяву. У нас 403 особи на природный газ. У Янина 135, у Сидней – больше. 15 Їх повинно бути 3300. Я вас благаю, ви в червні місяці надали нам всього 249 заяв. Надайте, будь ласка, 1300 заяв для того, щоб ми могли вчасно оформити цей дім. Ми знову затягнемо цю ситуацію, потім будемо кричати, що нам не вистачає, що нам нема чим болити, що нам немає привезти, тому що у нас на дворі було. І ще одна тема, така. За безкоштовне поховання учасників бойових дій та учасників та інвалідів війни. Будь ласка, я вам нагадую в черговий раз. Ця сума складає на цей рік 4700 гривень. Будь ласка, якщо умирає така людина, звертайтесь до рятувальної служби. Спочатку ви сповіщаєте наш 13-й кабінет або можете телефонувати особисто мені, якщо це вихідний, наприклад, день. Я позвонити в ритуал і вони будуть надавати ці послуги. Така сума коштів, я думаю, нікому не завадить. Будь ласка, не знімайте з контролю це питання. Люди вже досить старі, помирають, тому давайте будемо ну, почати прощатися з ними по Дякую. Спасибо за работу. Сельские горы, пожалуйста, в